Зараз я вам молочного. А папа дзвонив? Ні. Макарончики молочних теж зварю, так? Помиємося і спати. А що будемо робити? Плакати? Плакати, Рік? Бабушка, сейчас. Малыш вермишель? А де буде? Но с нами она не будет. Мы тут будем бегать, прыгать, а у нее нога сломана. Чтоб папа знал, что это, я покажу. Во, ушиб. У меня тоже на этом самом пальце вчера был. Та не висилай, щоб не... Бо ще будуть... Ні, я в інтернет, я то користуюся. Там недорого. Чё? Я откуда знаю? Wi-Fi или мобильный интернет? Мобильный он неплохой, а там деньги на сим-карту закидываешь и включаешь интернет, и оно потихоньку считывает. Як красиво горить. Угу. Ну, ой, так розово вообще на камере. Бачиш,